Плюс по проекту Ксении здесь планируется камин, который добавит еще одну текстуру. Но вы к нему приложите руку, да? Непосредственно, да. Так, Он что вы сделаете? будет расписан под мрамор, и будет еще одна игра светотени, бликов. Здорово. Камин выполнен из МДФ и уже загрунтован. Беремся за кисть и расписываем его под мрамор акриловыми красками. Закрепим декоративный финиш полуглянцевым лаком на водной основе. Ну вот, наконец, у кирпичной стены появился камин. Портал у него из МДФ расписан вручную нашей художницей Владой Шадоба. Сходство с натуральным мрамором, на мой взгляд, идеальное.